Друзья, приветствуем вас на YouTube-канале Гагаузия Медиа. Это «Свободные взгляды». Я Екатерина Жекова. События в Народном собрании Гагаузии, можно сказать, что развиваются так, что понять что-либо из поведения, из действий или, скорее, бездействий депутата Народного собрания Гагаузии очень сложно. Ну и все же необходимо попытаться вникнуть, а какие есть реальные шансы у этого состава Народного собрания Гагаузии все же назначить дату выборов и организовать весь этот процесс. На каком документе они могут сговориться на том, что сейчас есть общее решение, есть дата, и да, Гагаузия может начинать выборную кампанию. Есть ли приближение к этой истории? Поговорим сегодня об этом с депутатом Народного собрания Гагаузии Александром Тарнавским. Вы, друзья, не забудьте ставить лайки этим видео нашим, которые есть у нас на YouTube-канале. Подпишитесь на наш канал. Ну и почему нет? Предложите друзьям подписаться, потому что здесь мы обсуждаем все то, что непременно интересно гагаузскому сообществу. Здравствуйте, Александр Григорьевич. Да, здравствуйте. Вас не видно на тех встречах, которые проходили последние дни на депутатских слушаниях. Я и предложила вам поговорить, пообщаться и узнать, что происходит, что обсуждает сейчас Народное собрание Гагаузии. Я имею в виду депутатский корпус сам, потому что на слушаниях видишь отдельно взятых депутатов. Есть какие-то обсуждения, а к чему они, из чего они исходят, и что с тем документом, который назывался согласительным, не согласительным, а компромиссным, правильнее, да? Компромиссный документ, над которым работала рабочая группа из числа депутатов и парламента, и Народного собрания Гагаузии. Судьба этого документа как-то, мне кажется, может быть, мы ошибаемся, она как-то там стала уже зарастать мхом, потому что месяц назад был этот документ презентован, скажем, да, и за месяц не состоялось того самого обсуждения в законодательном органе, которое ожидалось. Что за этот месяц происходит и что действенного происходит, которое могло бы привести нас все-таки к точке назначения даты выборов? Скажите, пожалуйста. Да, спасибо за возможность пообщаться. Ну, на самом деле, после того, как президент нашей страны впервые анонсировала то, что необходимо разработать компромиссный вариант и сесть за один стол переговоров, уже прошло больше 2 месяцев. Но даже после вот той надежды, которая у нас затеплилась, когда появился этот компромиссный документ, и мы должны были за него просто технически проголосовать, уже, ну, лично мною 4-й вариант рассматривается после этого компромиссного варианта, и на каждый я как депутат, как и, наверное, мои коллеги, даем свое мнение, свое заключение. То есть вот немножко хронологии. Вначале Камрат и Кишинев подготовили компромисс, за который, я напомню, не проголосовали, потому что не было кворума. После этого наш коллега господин Гайдаржи анонсировал альтернативный вариант. После этого президиум объединил компромиссный вариант и альтернативный вариант. Это уже был 3-й документ. А сейчас господин Гайдаржи вышел еще с одним доработанным вариантом. И вот в конечном итоге даже я, будучи депутатом Народного собрания Гагаузии, не знаю вообще, какой документ и когда мы его будем рассматривать, потому что то, что договорились Камрат и Кишинев, до сих пор ни в комиссии мы не рассмотрели, в которой я нахожусь, например, комиссии по регламенту. То есть, ну, какой-то хаос продолжается, и, к сожалению, уже больше 7 месяцев, как должны были пройти выборы Народного собрания еще в ноябре прошлого года, а я с оптимизмом даже не могу что-то вам сказать, а когда вообще будет рассматриваться и какой документ станет предметом обсуждения депутатов Народного собрания. Знаете, что я заметила, что те депутаты, которые участвовали в разработке этого компромиссного документа, они тоже потихонечку как-то исчезли из публичности. Чем вы можете это объяснить? Их просто нет. Я сейчас говорю не только о господине Орманже, который все же сделал тот самый брифинг, на котором сказал, что этот документ является спасением для нас. И если мы за него не проголосуем, то потом, я цитирую, можете указать пальцами на тех людей, которые называли себя патриотами, потому что именно они будут виноваты в том, что сценарии будут другие реализованы, а не те, которые могли бы быть реализованы при помощи решений Народного собрания Гагаузии.
Вы знаете, вообще вокруг этой темы очень мало открытости, прозрачности, потому что ни те, кто работали в Кишиневе со стороны Гагаузии над этим компромиссным документом, так нам доходчиво и понятно, я имею в виду прежде всего обществу, не объяснили, а что вообще предусматривал этот компромиссный документ, насколько он соответствует закону об особом правовом статусе Гагаузии, насколько он впитал в себя важные аспекты из уложения Гагаузии. То есть все обошлось общими фразами. Это компромисс, это спасение, это то, что должна сделать Гагаузия для того, чтобы прошли выборы. И, соответственно, вот это отсутствие конкретики, деталей привело к тому, что оппоненты подхватили эту идею и наоборот сказали, что этот компромиссный вариант полностью не соответствует закону об особом правовом статусе Гагаузии. Ни те, ни другие не приводили никаких доводов точных, да, потому что право, оно любит точность. Есть статьи, есть части законов, что соответствует, что не соответствует. Поэтому я постарался в своих социальных сетях описать эту ситуацию, что на самом деле компромиссный вариант полностью совпадает с законом об особом правовом статусе Гагаузии, который, напомню, содержит всего лишь одну строчку. Какая компетенция у Гагаузии в отношении организации выборов депутатов Народного собрания. Поэтому меня вот это смутило, когда наши коллеги с Кишинева приехали и продвигали этот компромиссный вариант. Почему вот не было сделано таких точных, правильных посылов обществу? Это первое. А второе, что меня смутило, что эти многоопытные депутаты со стороны Камрата, особенно те, кто представляет руководство Народного собрания, которые работают в Народном собрании, это их официальное место трудоустройства, не направили этот компромиссный вариант, который является по сути нормативной инициативой, ни для получения заключений постоянных комиссий, не провели публичные слушания, то есть не сделали ровным счетом ничего из того, что предусматривает регламент деятельности Народного собрания. Поэтому во многом вот этот хаос, который сегодня продолжается, он исходит от руководства Народного собрания, которое не сделало важных шагов по продвижению этой нормативной инициативы. Если вы помните, это дало возможность исполняющему обязанности главы Гагаузии господину Узуну прямо на Народном собрании раскритиковать Народное собрание, которое не предоставило этот документ для заключения исполнительному комитету, и он абсолютно прав. То есть, вы знаете, возможно, мы все ошибаемся, возможно, мы забываем какие-то нормы регламента, но там же есть аппарат Народного собрания, там есть люди, которые профессионалы в области права. Уверен, что они подсказывали руководящему составу Народного собрания, что вы делаете немножко не то. И вот после этого компромиссного варианта, я говорю, уже еще 3 варианта возникло. Вроде уже Президиум Народного собрания впитал в себя компромиссный вариант и вариант, который предложил Гайдаржи, сделали общий документ от Президиума. Но почему вы его не выносите на заседание Народного собрания? Почему вы не даете коллегам возможность проголосовать? Вместо этого продвигается новая нормативная инициатива от господина Гайдаржи на минуту от комиссии по здравоохранению. То есть любой депутат имеет право законодательной инициативы, но все-таки нормативный документ в области избирательного права назначается комиссия, которая ответственна. Да, это или юридическая комиссия, или комиссия по регламенту. То есть, вы были депутатами, помните вот эту нашу внутреннюю кухню, что вопросы по бюджету продвигает бюджетная комиссия, вопросы по... Подождите, здесь очень важно, Александр Григорьевич, то есть вы имеете в виду, что да, безусловно, господин Гайдаржи мог еще одну за последние 2 недели, аж 2 инициативы у него, 3 года, 4, никто от него никаких инициатив, собственно говоря, не слышал, но сейчас аж 2 инициативы появились по решению этого вопроса. Но вы имеете в виду, что даже появление этой инициативы должен был бы по регламенту, должна была представить та комиссия, которая отвечает за подобные вопросы, когда речь идет о юридических каких-то вопросах. Правильно вы это имеете в виду? То есть у Народного собрания как представительного органа есть свой внутренний регламент, который утвержден местным законом. То есть получается, что был нарушен внутренний регламент, если та комиссия не представила этот вопрос. Я правильно понимаю? Да, то есть депутат, в данном случае господин Гайдаржи, представил свою законодательную инициативу. Тот, кто руководит сегодня в Народном собрании, этот документ как нормативную инициативу направляет в ответственную комиссию, которая... А кто руководит сегодня Народным собранием Гагаузии? Ответьте, пожалуйста. Насколько я понимаю, господин Орманджи, потому что он хотел уйти в добровольную отставку, но депутаты не проголосовали, постановление не принято, поэтому он остался исполнять обязанности председателя Народного собрания. Так вот,
председатель Народного собрания, исполняющий обязанности, направляет любую законодательную инициативу в ответственную комиссию. В данном случае, раз этот документ связан с избирательным правом, он направляется либо в комиссию по юридическим вопросам, либо в комиссию по регламенту. А тут этот документ продвигается от комиссии по здравоохранению. То есть, не знаю, что там происходит на самом деле, потому что такое ощущение, что где-то искусственно еще хуже вот эта ситуация закручивается для того, чтобы еще больше было вот этого сюрреализма, в котором мы находимся. Вы знаете, ситуация, которую вы сейчас описываете, складывается такое впечатление, что игра в кошки-мышки. Почему? Потому что уже 4 инициативы есть, начиная от той самой компромиссного варианта между Камратом и Кишиневым до сегодняшнего дня. Есть 4 варианта каких-то постановлений, которые предлагается принять. И нет никакой заинтересованности, как минимум, большей части депутатского корпуса в обсуждении этих документов. Давайте еще раз обобщим и сказанное вами выведем как вывод. Да? Первое. Документ, который назывался компромиссным, он не был представлен должным образом общественности и даже не был обсужден с депутатами, а на заседание не пришло большинство депутатов и не было кворума. Этот день был назван бойкотом со стороны многих депутатов, и никто из них не прокомментировал, почему они не пришли на свое рабочее место в назначенное время для принятия решения. Затем появился Гайдаржи с документом, который полностью копировал, как он сам сказал, избирательный кодекс Гагаузии. Затем появился 3-й согласительный, который Лейчу анонсировал, да, господин Лейчу? Нет, вот пока все верно в хронологии, вот единственное, сейчас остановимся. Значит, был компромиссный вариант, согласованный с Кишиневым, был вариант от господина Гайдаржи. Президиум Народного собрания в соответствии с процедурой, когда 2 документа схожие по своему характеру, принимает, да, чтобы не было альтернативных, принимает общий вариант. Вот президиум его принял, и он действительно соответствует тем кишиневским договоренностям, которые были. Но этот 3-й вариант, он так и не стал предметом обсуждения ни в комиссиях, ни на заседании Народного собрания. То есть, и есть уже 4-й вариант, добавляю, да, то есть вот 4 составляющие одной большой проблемы, которую пытается разрешить Народное собрание Гагаузии, но нет главного действия заседания Народного собрания Гагаузии, на котором было бы это обсуждено. Вы как депутат Народного собрания Гагаузии, вот на сегодня вы имеете дату Народного собрания, на которой вы в ближайшее время соберетесь? Есть ли такая дата? Не просто нету даты заседания Народного собрания, нету даже даты заседания в комиссии, в которую я вхожу как депутат по регламенту, чтобы мы обсудили, какой из вариантов вообще будет дальше продвигаться. Но я как законопослушный депутат на каждый из этих 4 вариантов писал свое письменное заключение, публиковал его, разъяснял. И вот почти каждую неделю я и как мои коллеги, которые не работают там в Народном собрании, пишем вот свои мнения. А что в конечном итоге станет предметом обсуждения, я, по крайней мере, на сегодняшнюю секунду не могу сказать. Но вы знаете, это уже не смешно, так можно говорить об этой ситуации, потому что от законодательного органа, как минимум, жителям Гагаузской автономии очень сложно разбираться. Я скажу свое мнение. Уже я теряю вот эту логическую цепь в тех действиях и в бездействии депутатов Народного собрания Гагаузии на то или иное заявление или постановление или инициативу. Поэтому говорить очень сложно о том, насколько Народное собрание, депутаты, все абсолютно, сконцентрированы на поиске и принятии решения по назначению даты выборов и обеспечению вот этого конституционного права для всех людей избрать депутатов. Можете коротко дать ответ на вот это? Насколько сконцентрирован? Я уверен, что большая часть депутатского корпуса максимально консолидирована и сконцентрирована на том, чтобы этот вопрос разрешить, но мы ничего не сможем сделать без Президиума Народного собрания, который формирует повестку дня, который назначает заседание Народного собрания, потому что таков закон. То есть пока они, наверное, не сконцентрированы на том, чтобы найти решение этого вопроса, хотя руководство Народного собрания было в Кишиневе. Договаривались с первыми лицами, в том числе государства, договаривались со своими коллегами с Кишинева. И мы так воспитаны, что когда в жизни, в бизнесе, в работе 2 партнера о чем-то договорились, но хотя бы с точки зрения порядочного отношения друг к другу, ставится точка, да, то есть вы поставьте хотя бы, чтобы депутаты, они эти 5 депутатов, которые были от Камрата, они не могут отвечать за все 35 депутатов, но тем не менее, вынесите вопрос хотя бы, чтобы
я мог отчитаться перед своими избирателями, да, проголосовать за, против или воздержаться. Вы даже этого не сделали. Поэтому это с точки зрения нашей страны, официального Кишинева, с точки зрения партнеров, которые следят за развитием этих событий, мы выглядим нелепо, понимаете? На публичных слушаниях, которые проводил господин Гайдаржи Валентин, высказана была такая мысль, что почему только 5 депутатов, почему такое избирательное отношение, почему не все депутаты. То есть это стало каким-то таким, я не знаю, основанием, что ли, да, не соглашаться с тем компромиссным документом, во всяком случае вчера это звучало. Что вы можете сказать по этому поводу, насколько это соответствует, то есть, ну как бы, а кто мешал всем депутатам на заседании Народного собрания Гагаузии высказать предложение о том, что мы хотим все встречаться в той самой комиссии, в рабочие группы, или были какие-то ограничения, что это только 5 депутатов? И, кстати, когда вы говорили чуточку выше о том, что эти депутаты, которые участвовали в разработке этого документа, все-таки, на ваш взгляд, не презентовали этот документ обществу и своим коллегам. Давайте назовем, кто это были. Это был господин Орманжи, в группу входил господин Александр Дюльгер, депутат села Казаклия, также депутат села Кангас Карасени Демьян. И кто еще был? Господин Лейчу, конечно же, и фракция социалистов, руководитель Иван Димитрогла. Да, от фракции социалистов Иван Димитрогла. Смотрите, Вот пожалуйста, значит, репрезентативность этой группы была очень высокой. Хотя мы в Народном собрании не голосовали за этот состав, и, например, мне никто не предлагал войти в эту рабочую группу, но в нее вошли непосредственно руководство Народного собрания, так называемое, которое большинство на протяжении всех два этих зама. лет, там, Два зама. Да, 2 зама, один из них исполняющий обязанности председателя. В нее входил Демьян Карасени, который руководит, ну, неформально небольшой группой депутатов Народного собрания. В нее входил председатель комиссии юридической господин Дюльгер и руководитель самой крупной фракции в Народном собрании господин Димитрогlu. То есть эти люди, которые представляли, ну, наверное, свыше 80% голосов, которые есть в Народном собрании. Поэтому репрезентативность была максимальной. И вот с точки зрения потом продвижения этой инициативы, у меня меньше вопросов, например, к Демьяну Карасени или к Димитроглу Ивану, которые не работают в Народном собрании. Они, ну, как, на общественных началах, как и я, но там есть 3 человека, которые входят в руководство Народного собрания, которые работают и которые обязаны были общество проинформировать об этой инициативе. Теперь почему у вас меньше вопросов к Ивану Димитроглу, который в тот день не пришел, и, может быть, он был в числе тех депутатов, кто кофе пил через дорогу от зала заседания Народного собрания Гагаузии, но он не пришел, он был, да, вы правильно говорите, презентативный, достаточно состав этой депутатского корпуса, который искал компромиссное решение, но господина Димитрогла не было на заседании. Потому что господин Димитрогла является руководителем самой крупной фракции социалистов, но он не является освобожденным работником Народного собрания, как и Демьян Карасени. Но на заседание должны приходить все, и в их функции не входит продвижение, промовирование законодательной инициативы. Это ответственность тех людей, которые работают в Народном собрании. Теперь в отношении фракции социалистов. А все решения, которые принимались в Народном собрании последние 3 года и выгодны были большинству, они принимались без фракции социалистов. То есть фракция социалистов, их голоса, они не нужны были для того, чтобы проголосовать за этот компромиссный вариант по большому счету. Да? То есть на самом деле, конечно, было бы классно, чтобы почти абсолютное количество депутатов Народного собрания проголосовало, но на самом деле, будем откровенными, этот компромисс не выгоден прежде всего тем, кто представляет большинство в Народном собрании, потому что при желании они могли продвинуть этот вопрос и без социалистов, и без других групп, но они этого не сделали, потому что большая часть большинства, которые работают в Народном собрании, они даже не явились на заседание Народного собрания. То есть получается такая картина, что депутаты поехали, вроде как бы в поисках компромисса, тяжело ли, сложно ли, но нашли этот какой-то компромисс, а потом получилось, Мавр сделал свое дело, Мавр можете уйти. Вот есть документ, но ушел. Я до конца не уверен в искренности вот этих людей, которые руководят Народным собранием, потому что мы с вами выше говорили, когда они приехали с Кишинева, они не обратились к обществу с точными доводами, почему этот компромисс необходим и что он соответствует действующему законодательству. И второе, они нарушили все процедурные моменты, связанные с тем, чтобы завалить продвижение этого вопроса. Более того, господин Лейчу сейчас продвигает вообще параллельную идею о том, чтобы восстановить право Народного собрания принимать местные законы.
То Об есть, этом давайте подробнее, это очень важно, потому что эта инициатива, как мне кажется, это тоже какая-то мина замедленного действия, либо очень точечный расчет на что-то. Раскройте, пожалуйста, скобки на что. я думаю, что это еще больше хаотизация происходящего, потому что вдруг после того, как в ноябре этот созыв утратил право принимать местные законы, господин Лечо предлагает инициативу о том, чтобы внести изменения в закон о регламенте, хотя мы не можем менять законы, у нас это полномочия истекло. И он хочет восстановить право Народного собрания принимать местные законы и пишет, что это технический момент. То есть я не знаю, где взят технический момент, когда мы прямо нарушаем норму регламента Народного собрания, конечно, если эта инициатива будет принята. Я подготовлю свое мнение как депутата, отправлю его своим коллегам, но на фоне того, что происходит, когда мы вдруг, как вы говорили, должны быть сконцентрированы на проведении выборов, на назначении заседания Народного собрания, и для того, чтобы этот кризис преодолеть, нам вдруг предлагают вообще другую какую-то параллельную реальность о том, что давайте восстановим право принимать местные законы. Для чего восстанавливать это право? У нас 7 месяцев назад истекли полномочия. То есть это один из тех людей, который продвигал компромиссный вариант в Кишиневе, в Камрате. Что делается на самом деле? Что делается искренне? Вот я не могу понять. Ну вот степень искренности здесь, наверное, и оголяется, и каждый, кто сейчас слушает этот эфир, будет делать свои выводы, но свои выводы должны делать и депутаты, а вы имеете право задавать своим коллегам вопросы, потому как это действующий заместитель председателя Народного собрания Гагаузии, который является членом президиума и который очень ответственен, потому что вот эти вопросы, которые вы здесь задаете, для чего это надо. Если вы это не понимаете, то это гораздо сложнее понять людям, жителям автономии, которые, согласитесь, господин Тарнавский, уже заблудились в тех бесконечных идеях, в тех бесконечных каких-то обсуждениях, которые есть в здании Народного собрания Гагаузии. Люди хотят одного. А мне уже мои коллеги, которые общаются тоже с жителями разных населенных пунктов, говорят, что люди уже и выборов не ждут. То есть степень разочарования, она настолько высока от бездейственности или от вот этого хаоса, который создан, понятное дело, теми людьми, которые смогли его создать, кто-то их убедил. Люди уже не хотят ни выборов, ничего, ни вер. И вот в этом состоянии пребывает гагаузская автономия, и кажется, выхода нет. Но один юридический момент все-таки остается как еще возможность. До 7 июля есть не так много времени, и очень многие надеялись на то, что вот этот компромиссный вариант, либо другой компромиссный, либо доработанный какой-то, неважно, да, но как-то Народное собрание Гагаузии, понимая степень ответственности за организацию проведения выборов, до 7 июля, почему я говорю до 7 июля, до принятия решения Конституционным судом, примет какое-то решение и застопорит значение того решения, которое примет Конституционный суд. Да? Но, как мы видим, мы приближаемся к 7 июля. Скажите, пожалуйста, как вы смотрите на возможное решение Конституционного суда и чем это будет чревато для гагаузской автономии, на ваш взгляд? Я публично опубликовал свое мнение об этом вопросе, потому что на самом деле у нас был шанс после того, как на уровне Камрата и Кишинева был диалог и согласие, показать в том числе Конституционному суду, что Народное собрание, что институты власти Гагаузии способны самоорганизоваться и провести выборы Народного собрания. И вы знаете, мы все ошибаемся, и мой взгляд тоже может быть субъективный, неточный, но у меня всегда есть такое правило, что я перед тем, как что-то публикую, советую с теми людьми, которые глубже меня разбираются в праве. В том числе, например, с Александром Стайногло, депутатом парламента Республики Молдова, который работал в рабочей группе со стороны Кишинева. И то есть я вот сопоставлял все эти мысли, которые сегодня в том числе с вами мы обсуждаем. И я благодарен, что он был у вас на передачах и озвучил, да, что на самом деле компромисс соответствует всем нормам действующего законодательства, включая закон об особом правовом статусе Гагаузии. И поэтому у автономии был шанс, и он остается, у нас еще есть неделя, да, для того, чтобы мы продемонстрировали, в том числе Конституционному суду, что мы можем назначить выборы, что мы можем их провести на том алгоритме, который вместе нашли Камрат и Кишинев по выходу из кризиса. Потому что с каждым днем, теряя вот время на продвижение 4 вариантов, как мы с вами уже говорили, различных сценариев выборов, мы на самом деле теряем вот это драгоценное время и даем возможность Конституционному суду принять такое решение, которое на самом деле может реально изъять те полномочия, которые сегодня еще остаются в автономии.
Александр Григорьевич, давайте снимем розовые очки. Только что мы с вами говорили о том, что господин Лейчу готовит какой-то другой не готовит, а он ее уже зарегистрировал, законодательную инициативу, которая еще больше вводит хаоса в имеющуюся систему. То, о чем можно говорить? Что значит еще есть неделя и найдутся какое-то решение? Мы же видим, что конкретные действия не рядовых депутатов, а руководства Народного собрания Гагаузии в лице господина Лейчу, человека, который, мы много раз об этом говорим, генерал юстиции, бывший прокурор. И он вводит вот это, которое вы классифицировали здесь как, вы не можете вводить изменения в регламент, но он предлагает это сделать. То есть это еще больше хаоса. Смотрите, мы на самом деле не стоит канонизировать роль господина Лейча, он всего лишь один из 13 членов Президиума Народного собрания. И достаточно воля половины членов Президиума для того, чтобы назначить заседание Народного собрания и вынести наконец-то, для того, чтобы мы могли проголосовать, тот компромисс, который так долго шли Камрад и Кишинев. Поэтому в том числе вот это то, что мы с вами сегодня делаем, стараемся публично людям разъяснять, что мы делаем через других передачах, через свои социальные аккаунты, это как раз чтобы общество имело как можно больше объективной информации о том, что на самом деле происходит, и каким-то образом может повлиять на тех депутатов, которые их представляют, потому что мы находимся на пороге очень нехороших событий, но пока все в наших руках. Но вы полагаете, что если господин Лейчу сделал такую законодательную инициативу, это всего лишь инициатива одного человека, что это не подготовленная, не обсужденная и не гарантированная большинством за то, чтобы проголосовать и принять? Я все-таки надеюсь, да, что это его личная инициатива, не согласована с другими коллегами, потому что, я еще раз повторяю, она на самом деле вносит еще больше хаоса в ту ситуацию, которая у нас сегодня есть. И последний мой вопрос. Конечно, у нас в Гагаузии есть еще очень много вопросов, по которым можно было бы говорить, но мы живем в одной стране, и мы видим, что в стране молдация, никто не знал, что означает молдация и что это за предприятие. Теперь я думаю, что уже нет таких жителей в нашей стране, которые не знали бы, что случилось на молдация и почему молдация стала элементом обнаружения таких вот неразумных финансовых затрат государственных денег. И у меня в связи с этим возникает вопрос, то есть понятно, хорошо, что это, плохо, что это имело место быть, хорошо, что это происходит, и люди теперь знают, что и на это способны люди, и власть в том числе, да, вот таким образом не контролировать и назначать мошенников на какие-то должности достаточно видные для того, чтобы он распоряжался крупными финансами и очень серьезным предприятием. У меня возник вопрос, знаете, относительно чего? Государственные предприятия имеют админсоветы. И в тех админсоветах зачастую сидят люди, которые тоже получают какие-то, баснословные, как теперь становится понятно, зарплаты. Сколько в Гагаузии таких предприятий и что с теми админсоветами, насколько Народное собрание Гагаузии контролирует или вникает, или есть ли какой-то вообще анализ работы админсоветов на госпредприятиях, кто их назначает, Александр Григорьевич? Ну да, вначале, конечно, грустно осознавать то, что произошло у нас на уровне государственных предприятий страны, потому что я раньше думал, что только у нас исполнительный комитет используется для того, чтобы трудоустраивать родственников, либо тех, которые поддерживают в каких-то политических движениях руководство автономии. Но, к сожалению, это оказывается государственная проблема. Теперь в отношении административных советов. К сожалению, Народное собрание не имеет прямого отношения к тому, какой уровень зарплаты или вознаграждения получает член административного совета, потому что это компетенция исполнительного комитета автономии. Но учитывая, как у нас плохо работают государственные предприятия, на примере, например, ИЛАЧ-50, которая центральная аптека в Камрате не работает, к сожалению, есть вопросы функциональности, в том числе административных советов, которые формируют, за вознаграждение формирует исполнительный комитет Гагаузии. Перечислите несколько таких предприятий, пожалуйста, потому что меня журналисты просили это сделать для того, чтобы можно было заняться какими-то расследованиями. Это какие предприятия? Речь идет о Друмарь Камрад, может быть, да? Да, если говорить о тех, которые действительно являются функциональными и работающими, то это Друмарь Камрад и ИЛАЧ-50. Остальные предприятия не настолько... У нас было госпредприятие Вулканештех по продаже нефтепродуктов, но, к сожалению, там тоже предприятие прекратило свою деятельность. Поэтому, по сути, это всего лишь два предприятия. Ну и Атпролин тоже имеет админсовет, как мы выяснили недавно. Предприятие Атпролин. Да. Я искренне благодарю вас за эту дискуссию. Очень надеемся, что
в Народном собрании будут какие-то приятные новости для всех жителей, и они будут сконцентрированы, решение депутатов Народного собрания, на той проблеме, которая является не проблемой жителей, не проблемой депутатов, а она жизненно необходима для того, чтобы запустить другие механизмы работы и оздоровить ту ситуацию и в юридическом, и в политическом, да и в экономическом. Никто не говорит об экономических и финансовых провалах гагузской автономии, потому что все заняты вот этими качелями. Такое соглашение, такое соглашение, такое постановление, такое постановление. И мы очень ждем, что до 7 июля будет какое-то такое решение, которое удовлетворит в первую очередь жителей гагузской автономии, которые доверили управление автономией вам, депутатам Народного собрания Гагаузии в том числе. Спасибо и до встречи, Александр Григорьевич, в других наших эфирах. Друзья, таким получился свободный взгляд сегодня в беседе с Александром Тарнавским. Действительно, очень сложно уже говорить на эти темы, потому что заблудиться несложно, понять сложно, кто что хочет, где игра, а где действительно искреннее, и не просто искреннее желание, а просто обязательство сделать то, что написано в законе для депутатов Народного собрания Гагаузии. Кажется, что уже развязка должна быть, но вот дней остается мало, и на самом деле решение Конституционного суда, каким оно будет, увидим вместе, но еще больше. Лично я, тоже оставаясь оптимизмом, надеюсь на то, что у депутатов получится принять решение до этой даты. Подписывайтесь, ставьте лайки, друзья, под нашими видео, пишите свои комментарии, делитесь своими мнениями, что вы думаете о том, как работает Народное собрание Гагаузии и насколько важно определить дату выборов. Оставайтесь с нами всегда на Гагаuz Медиа, у нас интересные дискуссии. И подпишитесь на наш канал, если вы этого еще не сделали. До встречи!